Наша школа расположена почти у полярного круга, в 10 тысячах километров от Москвы. На вид обыкновенная, бревенчатая, одноэтажная. Но про нашу школу знают в Московском и в Томском университетах, в Сибирском отделении Академии наук и в Академии педагогических наук. 8 лет назад мы создали в нашей Верхневилюйской школе специальный класс, куда стали собирать мальчиков и девочек из разных, самых отдаленных районов Якутии. Детей оленеводов, охотников, доярок. Наша задача – воспитывать из них не только физиков, математиков, а вполне современных, интеллигентных людей. Еще Михаил Васильевич Ломоносов заложил традицию бережного отношения к способному юношеству из народа. За 20 лет учительства я убедился, не было такого года, чтобы среди новеньких не оказалось детей с поразительной природной смекалкой. Обычно 1 сентября я говорю восьмиклассникам: вас выбрали как наилучших, но лучше других вам не будет. Вам будет труднее, ужасно трудно, а школа у вас есть и дома. Мы не обидимся, если вы уедете. Хуже будет, если вы после разочаруетесь от трудностей занятий. Ну а если вы приехали с твердым желанием учиться, я обрисую светлые перспективы. Корневой вопрос – высшее образование. Физмат-классовцы обязательно попадают в институт. Их отличает энтузиазм к образованию, радость познания нового. И у нас, учителей, секрет один – отдать вам все знания, работать с высокой совестью, помочь вам найти свою дорогу в жизни.
Приезжают к нам ребята 13-14 лет. Впервые расстаются с родителями, попадая в иную среду. Некоторые теряются, порой чувствуют себя беспомощными, беззащитными. На первых порах возникает законная тоска по дому, по родителям. В этот момент они особенно нуждаются в ласке, в тактичном подходе педагогов. Чтобы никто никого не обижал, не подавлял. Ребенок есть ребенок. Он ленится, шалит, простуживается. Надо следить, чтобы дети были здоровы. Когда родители чувствуют эту заботу, тогда они посылают к нам детей уверенно, без боязни на душе. А ребята обретают здесь вторую семью. В этом году колхозник из Кобяйского района привез сына Ваню. Сказал: в нашей семье нет ни одного с высшим образованием. Учите моего сына для института. И в тот же вечер исчез. А некоторые родители делают глубокую разведку в нашу школу. Мне очень приятно встречаться с ними. В своей работе я нашел счастье. Сколько раз просили меня работать в городе, а мне глухое село лучше, интереснее. Ну вот давай с тобой попробуем вспомнить. Вот ты приехал в 8 класс. Так сказать, совершенно новая среда, новый коллектив. Вот каково тебе было на первых порах, как ты, в общем, так сказать, вживался в вот эту новую жизнь, вот этот интернат, эти вот очень усиленные занятия, это вот целый день в школе. Первую четверть было очень трудно, и по дому здорово скучал. Все. Ну а потом? А потом привык, и в первый месяц наш руководитель нас здорово гонял, и втянулись. Меня зовут Семенова Люба, я приехала из Ильгая. Это Ильгай в Сунтарском районе, это отсюда далеко. Моя мама Иванова Евдокия Алексеевна, она работает уборщицей в почте. У нас всего 4 братьев. Старшая сестра Зоя учится в 4 курсе Ленинградского университета. Потом Миша, он учится в Якутском университете, тоже в 4 курсе. А Лиза учится во 2 курсе Томского университета. Здесь у меня учились Миша и Лиза. Они окончили эту школу хорошо, и мне посоветовали учиться здесь. Я хочу стать математиком. Эти дети, школа, моя семья. И дома у меня все болеют за общее дело. Я испытал радость быть отцом на редкость хороших детей. Миша, Роза, Даша с самого начала учатся без троек. А главное – душа, стремление. Вот и Мишу провожаем в Новосибирский университет, на физический факультет. Он у нас математик и спортсмен. Хорошо разбирается в радиотехнике. Один его прибор демонстрировался в Москве на выставке. Но все же метался долго. Говорил: хочу стать геологом, жить и работать в природе. Собирался даже сдавать на геофизику. Мы с мамой не вмешивались. Они у нас выбирают сами. Победила радиофизика.
В Новосибирском академгородке о нас знают. В своих докладах, когда говорят о возможностях Сибири и о ее будущем, всегда приводят пример нашу школу. 10 лет назад в Новосибирском университете занимался лишь один якут – Этьянов Вася, который работает у академика Буткера в Институте ядерной физики. А сейчас 17 только наших из Верхневилюйска. Наши питомцы возвращаются в Якутию. 10-12 талантливых молодых людей ежегодно. Скоро, полагаю, специалисты с маркой «Верхневилюйская школа» появятся во всех научных учреждениях республик. Физматовцы уже показали себя в Новосибирском академгородке. Но и школу не забывают. Павлик Васильев постоянно шлет для нас свежие книги, которые нужны нам как воздух. Он кончил мехмат в Новосибирском университете. Теперь преподает в Новосибирске. Очень хорошая голова. В Якутском институте космофизики и аэрономии появился после окончания Новосибирского университета Николаев Иван, честь и гордость нашей школы. Я посетил Ванину лабораторию, что было очень впечатлительно. Коллеги отзываются о нем как об очень одаренном юноше, который уверенно становится на научную колею. Вот когда учился в 8 классе, я впервые участвовал в районной физико-математической олимпиаде. А до этого я вообще не слышал об олимпиадах. И вот, к моему удивлению, я там занял первое место по математике. И во время весенних каникул меня пригласили участвовать в 3-м туре Всесоюзной физико-математической и химической олимпиады. Вот здесь, в Якутске, я впервые познакомился с ребятами Верхневилюйской средней школы. И там в заключительном вечере победителям вручали грамоты, дипломы и подарки. И вот как-то было завидно смотреть на верхневилюйских ребят. Вот они почти все. Их команда заняла первые, вторые места по физике, математике. И было как-то очень хорошо, так завидно видеть ребят вот с дипломами, с грамотами. И вот мне тогда очень хотелось поступить в Верхневилюйскую среднюю школу, 9-10 класс. Вот в связи с этой олимпиадой я поехал, после окончания 8 класса, поехал учиться в Верхневилюйскую среднюю школу. Я волновался сперва перед встречей с Михаилом Андреевичем. И Михаил Андреевич встретил меня очень хорошо, он говорил подбадривающе, и мне как-то сразу стало легко. Я начал учиться в 9 классе Верхневилюйской средней школы имени Сидора Барахова. Занимался очень усердно. Михаил Андреевич во время, за все годы учебы в Верхневилюйской школе мне очень помог. Он всегда советовал. Его советы всегда были очень полезные, нужные. Ему даже не надо было говорить много. Мы все знали, видели, как он сам работает. То есть мы брали с него живой пример. Мы знали, видели, как он с самого утра начинает работу и до самого позднего вечера находится, работает в кабинете физики в школе. Михаил Андреевич среди нас пользовался очень большим авторитетом. И мне кажется, что очень не так-то легко добиться такого полного взаимопонимания учителя с учащимися. Вот Михаил Андреевич заслужил это доверие. Ему мы относились с большим доверием, с любовью. Он этого добился большим кропотливым трудом, доброй душой.
В жизни существенно легче, когда ты знаешь конкретный живой пример, свой идеал жизни, к которому ты стремишься. Для меня таким идеалом является Михаил Андреевич. Ваню отличает растущий оптимизм и уверенность в жизни. Это человек простой и товарищеский, настоящий интеллигент. Я им всегда внушаю, культурное восхождение – ваш патриотический долг. Интеллигент – значит интеллект для сограждан. Здесь моя родина. Здесь я родился. Здесь 6 лет от роду остался сиротой. Мать и отец умерли от тифа. Недалеко от нашей хаты проходил Вилюйский Якутский тракт. В 20-х годах самолетов, пароходов, автомашин в наших местах не было. И люди шли в Якутск пешком, в телогрейках, торбазах, шли за наукой, за образованием. В детстве я часто смотрел на этот тракт, который затерялся в тайге, и думал, что вот где-то есть большой город, где можно получить образование. Я тоже пешком пошел в Якутск. Это от моего дома надо было пройти 700 километров. Там я получил педагогическое образование, потом стал работать учителем на Крайнем Севере.
Не все у меня катится по шоссе. Случаются облачные дни, борьба с недостатками, бывает неудовлетворенность с собой, сомнения, то ли мы делаем, так ли делаем. Один учитель, понявший свою роль в обществе, может сделать многое, а целый коллектив